Иногда вот такой затяжной кашель происходит из-за того, что мы пролечились антибиотикотерапией. Антибиотики дают воздействие на печень. Из-за того, что печень страдает, происходит рефлюкс. Этот кашель продолжается. Люди начинают лечить кашель, а там проблема не в кашле, а проблема в том, что идет рефлюкс, выброс желчи. Поэтому очень рекомендую, когда лечим кашель, пить овсяные кисели из активированных семян овса. Тоже есть разработка, она моя специальная, вот эта мука, но на отваре вот этих трав. Чебрец, алтей, золотая розга. Очень хорошо помогает при затяжном кашле. Есть такие уваренные ягоды красной туты без добавления сахара. Это очень сладкий продукт, но там глюкозы нет, сахара нет, это исключительно плоды туты. Армяне знают, называется дошаб. Вот этот дошаб очень хорошо убирает кашель.